тропинка после дождя. Улитки с лозунгами на панцирях. За улитарное государство! Черви с криками. Это наша земля! И мальчик идет по дорожке и присаживает тех и других на обочину, чтобы не оставдали. проекты Нельсон Лашей, есть еще также проект, который называется который состоят на непотелся. В общем, слушайте. Вот, куда я баба? Куда я баба? Лучше гарпаны? Куда я баба? Лучше настарый. Куда я баба? Лучше кусарный. Куда я баба? Лучше прищавой толстушки. Спасибо, что не смотрел меня. Куда? человечество установило первый контакт с инопланетянами возле полярной звезды, инопланетяне попросили, покажите нам самое красивое существо, которое обитает на Земле. Человечество ответило, у нас много красивых существ. И носороги, и муравьи, и слоны, и мох, и чижи. Но все же попросили инопланетяне. Человечество показало им худую бабу. Худую бабу можно спрятать с собой человека. Взрослых, с куда вадой хорошо в карту Она не пыхтит и не задыхается, не хоркается и не мутит. С пудой валой можно доктор пешком идти. Она не будет, мы не будет. То есть... а давай зайдем туда и сюда, давай посидим ноги устали, Купим не пирожок с печалью. Потому что куда мало? Идеально. где-то наверное всем им хочется только ли хочется то быть купить именитым известным извести, извести всех врагов и мам-эташу то ли мама не знает как его успокоить то ли отшлепать то ли купать. просто на деле то ли опять влюбился дети играют в семьи. где-то наверное всем им хочется то ли хочется то ли Беги в туалет, он перед глазами возлюбленный, плененкий, блин, он не знает, что говорить. Коломейку будешь? Боже, коломейка! Да глаза горе великое, и горе мелкий, в сравнении с беспрежним этим горем, горе. Он видишь, полгода не картавил, а любимая карту была его ладошку с карамелью. Ты белый. Дети? Хочется то ли убитым. увидеть то дело, что сейчас перед ним передними дырами на месте молочных щериц обидит. Шесть лет. И шесть лет и за них шести. Витя без устали шести. Шесть говорят, он свой фрагмент. Справа заметни свита. В общем, то ли нельзя Я люблю ее. Видя. Нет. Он говорит Витя. Видимо, видимо, не так давно надевшему кольцо на безымянный клиент было, видимо, в скулу любовника жены. Семянная возлюбленная Анатолия соглашалась о том, что Анатолию ее было быть супругой Виктора. Вы кто? Вы что? Вы что, опять?